Новинка 23 года. Отопительно-варочная печь со встроенной духовкой завода Ля Нордика. Данное изделие изготовлено из высококачественного европейского чугуна. Вес изделия 63 килограмма. Габариты данного изделия: высота 62 сантиметра, ширина 82 и глубина 44 сантиметра. Вес 63 килограмма. Рассчитано для отопления до 80 квадратных метров помещения. Мощность 6 киловатт. Обогрев происходит горячим воздухом. Слева видим топку для загрузки дров вместе с зольником и панорамным стеклом для контроля процесса горения. А справа видим духовку внутри со встроенным термометром для того, чтобы готовить, кушать. Духовка справа с панорамным стеклом. Также в данном изделии есть вверху чугунные круги для приготовления и разогрева еды на, например, сковороде. Она оснащена выходом дымохода верхнего расположения, диаметр 130 мм. Очень качественная, обращайтесь. А это разве